станции 100 метров возле Девушки. Юношеский рекорд соревнований. Включила? Юношеский рекорд России 57.7 принадлежит Светлане Чемровой, установленной в 2012 году. Рекорд соревнований 90 принадлежит Алисе Труханович, установленной Старт -приму. Анна Удалова. Аня Михайлова. Кандидат в мастера спорта. Победитель с российского фестиваля веселый дефильт. Призер Кубка. Александра Попова. Призер всероссийских соревнований Пензи Анна Михайлова, Москва. Победитель первенства России среди юношей и девушек. Неоднократный победитель всероссийской летней спартакиады среди спортивных школ, мастер спорта Поселитель Первенства России. Мастер спорта Александра Чеснокова. Кондидат мастера спорта Алиса Политаева, Мау «Югра». Кандидат в мастера спорта Дарья Будатова, Сховская область, кандидат в мастера спорта Лара Брайна, Светловская область. Кандидат мастера спорта Ангелина Милапова Новосибирская область. Умничка, красиво ты все сделал. Да, ты молодец. Как я люблю своего ребенка. Это, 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 это просто. Она будет первой. Пусть твое пусть сердце, пусть твое сердце стучит. Я просто знаю, что это такое. Давай, Саня. Есть первая. давай, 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 давай. 1 0 1 1 47.